Духа Святого. Пан з вами. Молюся, Баче, Святий Святої Мши усіх тих інтенцій, які я представити доброму, милосердному Богу, а так само Ти, які носим дійсно криві серця. Сьогодні в Костелі вспоминаємо мучеництва святого Яна Хрестителя, одного із найбільших пророків. Чому хоч шлак не зробив, а й показав того, хто порада Божий, czyli Ісус Христа, який дав збавлення. І Христос тому 24 червня святкує народження Яна Хрестителя, тут земського у тілі, а 29-го святкує народження так само, але мученицькою смертю до життя вічного у володарстві небесному. Як видимо, була отрезана голова, тому що говорив правду. І часами, як ми говоримо правду, ми так само голови свої перечить. Тепер просимо за всі наші грехи, та помогти з чистим серцем спасти на ту найсвятішую Ахту. Spowiadaемся Богу Всемогутнему, и вам, братья и сестры, что згрешив я нині, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Прошу Святейшую Марию, всех ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помогите за меня, да Пана Бога наш. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведите нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, Ты покликал святого Яна Хрестителя, как своим народжением и смертью Он попрямечал Твоему Сыну. Да поможи нам отважно вознавать веру у Тебе, наследующий приклад святого, який отдал лицо за правду и справедливость. Прослава наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог разум все веки вечные. Amen. Читание книги пророка Еремии. У тыя дні Пан скіраваў на мяне сваё слово. Ты падпярэжаш свае бёдры, устанеш і скажаш ім усё, што я табе загадаю. Не бойся іх, інакш я напомню цябе страхам перад імі. Вось я зрабіў цябе сёння ўмацаваным горадам, жалезным слугом і меднымі мурамі, супраць усёй зямлі, супраць каралёў іўдэйскіх, супраць праводароў іхніх, супраць святароў і народу гэтай зямлі. Яны будуць ваяваць з табою, але не перамогуць цябе, бо я з табою, кажа Пан, каб ратаваць цябе. Гэта Слово Божие. Устны мои будут обвещать Твое избавление. Устны мои будут обвещать Твое избавление.
мое будут, обвящать Твое славление. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Счастливые, кого преследуют за справедливость, во единство Царства Небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Jest ducha Twojego. Czytanie Świętego Ewangelia według Marka. У той час Ирод послал схватить Яна и изневолил его в вязнице за Иродиады, жонки брата своего Филиппа, тому, что оженился с нею. Бо Ян казал Ироду: не дозволено тебе иметь жонку брата твоего. А Иродиада зловалась на его и хотела забить, але не могла, потому что Ирод боялся Яна, ведаючи, что он человек справедливый и святый, и оберегал его. Шмат разов чув його і непокоївся, але слухав його з ахвотой. І настав зручний день, коли Ірод у день своїх народзінаў приготовал вечеру своим вельможным тысячникам и старейшим галилейским. И увайшла дочка этой Иродиады и танцевала. И сподобалась она Ироду и его гостям. Король сказал девушке: проси у меня, чего хочешь, и я дам тебе. І шмат, у чим поклявся йому: чого не попросиш, дам тобі, навіть половину свого королівства. Яна вийшла і сказала маті своєї: чого мені просить? Та я сказала: голову Яна Хрестителя. І Яна одразу хутко увійшла до короля і попросила, кажучи: хочу, щоб ти дав мені зараз жанаміся голову Яна Хрестителя. Король вельми засмутився, але за клятвы і тих, хто був при столі, не захотів їй відмовити. Король одразу послал брата и загадал принести голову Яна. Той пришел в вязницу и отсек ему голову, и принес на мище ягоную голову, и отдал ее девчине, а девчина отдала своей мати. Коли про это доведались учни Яна, они пришли и забрали ягоное тело и поклали его в могилу. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Так что клястися не треба, бо може часами наша клятва може і нам, але комусь другому голову отрубати. Зрештою, так, коли будемо читати докладно Святое Писание, Иисус будет говорить, как мы зовсім не клялись ни на что, бо нічого нам не принадлежить. Все это Боже, як ми можемо клястися на Божий світ, який нам Бог дав, з якого ми сьогодні пользуємося і з якого ми так само, який ми триваємо. Поглядім на Яна Хрестителя, який заправди Єсуса Христа попередив. І у народженні, він народився 6 місяців перед, 3 місяці перед народженням самого Єсуса, і так само в смерті. Йому як першому голова була отсечена. Чому? Бо потом кавычки дали суть Иисусу Христу, что Яна стели в вязнице. Они так само в другим месте, почему Иисус уже видели свою діяльність, буде обвящати Божие Євангелие, буде робити зуби, а Ірод знову припомните. Може, это Ян Хреститель скаже: Господу, кому я голову отсек, и в такий способ буде припоминать. Да кто такие Ян Хреститель? Ну, ведом самой назвы, а Христу славился. Чи Иисус Христос потребовал этого вопроса? Нет, не потребовал. На что я христианствовался? Как мы так само могли удельничать у Христе и про Христ открывать то, что Иисус Христос открывал у символе, хоть и не потребовал, а у символе, как мы будем читать у Евангелии, когда Иисус Христос был охрещен, на Его вступил Дух Святый у постати голубки, у постати птушки. Так докладно. Czyli Jan Chrzciciel zjawляється тим, хто дає нам
нам так само і Духа Святого. У такий спосіб, у звичайних знаках, у звичайній воді, у Йордані, є наш і саме чиста, можна сказати, одна із головних рек, яка є, але так само Бог діє у таких звичайних знаках. Як пам'ятаємо, після цього буде діяльність апостолів, вивчати у діяннях апостолів, як учні так само будуть хрестити людей, поливаючи їх водою. І ми так само їх хрест прийняли такою самою водою, але ця вода вже у костьолах і у церкві не вже освячена. Хоч так само їх хрест важні люди, як ми когось полили звичайною, несвяченою водою, бо этому человеку, например, погрожала смерть, або небезпека життя. Это наш хрест был так само важен для этого человека. И не только, как бы это чинил охрещенный человек, а и правоверующий. Может, это лучше вести погани, не знаешь Бога, а как мы его просили, когда нас крестил полю водой, этот хрест был так само верный, важный и справедливый перед Богом. Мы для этого момента были детьми Божьими. И почему мы сегодня в псалме прочитали: «Уста моя будут обвещать Твое словение». Я креститель за что не сказал, что не научал, а и то, что я сделал, то, что я сказал в этой слове, по сегодняшний день уживается под час литургии. «Вось баранок Божий, вось той, кто берет, возьме на себе грех світу». Czyli грех першородний, не тільки в греху, а першородного греху почалися усі грехи. В этом першородном греху заварты усі грехи. Вот таким способом. Тут написано: «Возьми на себе грех світу». Грех світу, який там має скутки, шмат других грехов, яких ми сьогодні топимося, тому і які ми вже споживаємо. І ще тут, як пророк Єремія, так само: «Пан скеровав для мене своє слово, Пан скеровав для мене своє слово». В устном учении Иоанна Крестителя, как мы могли користаться с того, что для нас является потребным у житті, не только физичным потребным спасибо, але так само наша душа, так само потребує. Коли мы будем их кормить Богом, Божьим Словом, она будет так само у нас возрастать. И нам будет тяжелее жить всякие стихи, от нас отдуваться коробка стенки, 20 оборотов здесь. Можно и уроки, и говорить всегда по бокам. Узнаючи мученицьку смерть святого Іоанна Крестителя, вознесен до Бога в молитві, потребу людей сучасного світу, молимся за усіх християн, як вони загладою і відданістю обвіщали світу вучення Христа. Запросимо за святоровку всіх, хто проповідує Боже Слово, як виконуючи апостольську послугу, не шукали тільки Божої хвали. Запросимо. Вислухай нас, Пане. За молодь, как она жила поводле веры и знаходила моц у Евхаристии. Тебе прощаю. Вислухай нас, Пане. Во всіх тих інтенціях, яких ми справуємо святую душу, віддаючи їх під Божою милосердність, як добрий милосердний Бог прийняв їх і вислухав, і одарив всіх потрібними ласками, а які нам потрібні у житті для святості. Тебе прощаю. Вислухай нас, Пане. За нас, присутних, как наши учинки и слова задейничали и наближали нас до Христа и інших людей. Тебе прощаем. Вислухай нас, Боже, прими наши покорные просьбы, які ми узносимо до Тебе про засуд Святого Іоанна Крестителя і ученика. Ми, дякуючи Його прикладу, вчитися возбирати зла і завсёды вибирати добро. Раз Христа, Пана нашого. Крови вода, что залилась сердца Иисуса, я крепница милосердности для нас, крови вода, что
Твою и вашу охрану принял Бог, Отец и Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме отряду с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, просветлюй святую отряду, поможи нам зробить простые стежки нашего життя, як учил на пустыне святый Иоанн Креститель, родичом своей крови подтвердил пророчее слово и раз Христа Пана нашего. Amen. Pan z wami, I z duchem Twoim uboru sercy, uznosi mi na dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna wiera i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, усемагутны вечны Божа праз Христа Пана нашага. Мы прославляем Твою велич, якую Ты з'явіў у Яне Хрестителю, найбольшым сярод народжаных ад жанчын. Ты яго выбраў і асвяціў, каб ён падрыхтаваў дарогу Христу. Ян яшчэ ва ўдоме маці узрадаваўся прысутнасцю Збаўца, а яго нараджэнне прынесла радасць многім. Ён адзін з усіх пророкаў паказаў людзям, як ён, таго, хто бярэ на сябе грахі свету. Ян ахрысціў таго, хто устанавіў сакрамент хросту вадою, якая праз гэта атрымала моц асвячэння, а праліўшы ўласную кроў, далі найвыражэйшае сведчанне аб Христе. Таму заёбаны ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословен Ты Твой, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары Святого Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie padzaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Taka wielka tajemnica wiery. Обещание честь Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа Твоего. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, wiarujemy w Panie chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. A chorna modlić Ciebie, abyś nas, przymając ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładną. Pamiętaj, Panie, że jest rząd Twój, rozsiejny po всем świecie, udoskonalał Duchowi, razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo bratom i sieciom naszych, jakie własnują nadzieję na uwaskarszenie, i prosi, kto łasce Twojej, aby szedł z tego światu i dozwoli im uważać światło oblicze Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad usiedlinami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, jednej z najświętszych Boharowicy Panny Maryi,
ze świętym Józefem i Hierarnika, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem, Pawłem II, siostrą Faustynę i usimi świętymi, jakie sprawiedliwie podawali Cię Tobie, abyśmy i my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, ujedność Ducha Świętego, usia Waszana i chwala, wraz u się wieki wieczny, molim się Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od zło, a daj łaskawa upokoju winy naszej, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od strachu i zachowanym wszelaka niespokoju czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодарство и моc и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darycie Go spokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczny, supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак supokój. Ось Бaranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony ja poklикany ja na wieczernię Bożą. Аминь, я не виноват, как ты вошел на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Nasz Pan chlebia wieczny, wierzami żyje, ją cudnym nadzieju i radość daje. Pokój nam przychodzi dla nas na ołtarz, tak skaz nam zażywa, daje Ciebie dać. Nasz Pan dobry pasty, przytulak stary.
дає нам світла у серці своїм, любов'ю святою лагодить наш Бог. І сум розганяє надії святом. Наш Пан милосердний, Он любит свою, пронести наш хлеб у долину паху, как шлях человеку, добром освятять, у сердцах понебе тугу обужать. Наш Пан прославленный, до нас юный день, князь упокой, суть отшанивление, о свету избавление, с грехом забыть, и моцой своею от злого укрыть. Молимся. Добрый Божий, наивший мученицкую смерть святого Иоанна Крестителя, приняли сакрамент своего ученика, мы ушаровали этой сакрамент глубокой верой и радовались его духовному плёну, раз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангел Михаил, Держи нас в змаганні, будь нам обороной, супроть покусной пастырь злого духа, покорно просим, не дай его знищить под Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и ищи злых духов, якие нас будут душою спасите. Аминь. Дай сила, Panie Jezu Chryste, przychodzimy, jak każdą piatnicę, roznoszę te Twojej любові, хазяйство всіх тих інтенцій, які була справована свята і душа. Шукаємо Твоєї милосердності і для себе, і для кожного з наших близьких, а в навертанні кожного з нас всього світу. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty женщинами, i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Zbawiciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrysta, Syna Jego, a Syna Pana naszego,
який був зачатий до Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтії Пілаті, укрижований Мадорою, похован, зійшов на звані, на 30 днів воскрес померлих, узійшов на небо, сядіть праворуч Бога, Отця Всемогутнього, оттуда прийде судить живих і померлих. Верую в Духа Святого, святый Костел католический, единым святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Ваше сердечко, даруй тобі тіло і кров, душу і більшого Сина Твоєго і Пана нашого Єсуса Христа. Как простить за грехи наши и всего свету. Дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. Отец предвечный, первый ходи, тело и кровь, душу и воскресный, милейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как простить за грехи наши и всего свету. Дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. дели Его болезненной муки, Будь милосердный до нас и всего свету. Как простить за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас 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 и всего свету. Хочу сердечный, даруй мне тело и кровь, душу и воскресность, наимилейшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Как простить за грехи наши и всего свету. Деля богословия, Будь милосердный до нас и всего свету. деля богословия,
Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Тебя благовестный Будь милосердный на нас и ко всему свету. Боже, справедливый, хвалим Тебя, делай Богу душу и Господь, милейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа. Как прекрасны грехи наши и всего свету. Где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. где Его болезненные муки, Будь милосердный на нас и ко всему свету. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всем светом. Окров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Окров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Окров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Ісуса, як кривиця милосердності для нас. Єзу, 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 Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Zapoćko, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Tajemnicu sakramenta rozmawiaj naszy razie, radzić podstawowie prawa, Bożą obiecaje, co nam rozumie tłumaczy, światło wiery przyjmia się, Bogu wieczna Ojcy, Prawosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wieczna życia, Dusz to i pochodzić, Dałcu wieczna światła. Amen. Modlić się. Boże, Ty o najświęciejszym sakramencie płaciną nam wspomnień swojej muki. Prosimy Ciebie, domarzy nam tak uszanować świętej Twojego ciała i krwi, aby my zawsze czuwali zepion Twojego odkupienia, jak i żywniejszego nadalnie spokojną umiejętności Ducha Świętego, bo prawy siebie i wieczny.